Сварливый Гамлет играл в слова. Глагол на букву «б» или не «б» никак не лез в регламент английских «туб», «туби», «тубой», «тубе». Судьбе угодно убивать красиво во славу едоносного венца, но так ли смерть страшна, как перспектива свой краткий век прожить в тени отца? Брецая шпагой, кашля по подвалам, травя от скуки королевских крыс, залечивая модным вероналом чужой любви сердечную корысть, из мыслей слов не выкинешь, а жалко, что не скажи, и все повернут не так. На каждый знак отыщется гадалка, на каждого Шекспира Пастернак. Весь мир — театр. Но если откровенно, то стоило так рваться в Эльсинор, чтобы оставлять на милость Мельпомена семейных сцен. Естественно, отбор, не гордый нрав, не признаки измены, каких себе химер не сотвори, клинок возмездия, повешенный на стену, в последнем акте должен быть в крови. О, пир вины! Под властью самозванца стыдливый блуд сквозит из всех щелей, и Гильденстерн в объятиях Розенкранца разучивает минуэт для флей. Ты помнишь, Гамлет, встречу над могилой, все повторяется, судьба себе верна, и череп пьяница, однажды ставший глиной, опять послужит чашей для вина. Война объявлена, идущий на принцип приветствует тебя. Как ноет грудь в такое время быть наследным принцем. Не всякому захочется рискнуть. Забудь не поздно. И нетрудно, пока струной рвет связь времен, что ты Гертруде, что тебе Гертруда, что оба вы всем тем, кто обречен. Под щелканье счастливых папарацци гуляет двор в преддверии конца. Есть многое на свете, друг Горацио, что отольется нашим гордецам. Певца погубит хор, а пуще зависть. Грядущее безумство не исцелит Офелию, спасет психоанализ, а после доконает целлюлит. Любить или не любить? Слабеют губы ни грешница, ни нимфа, ни жена в подвале замка. Замирают тубы. Четыре такта. Далее.